Александр Сергеевич Пушкин. Зимнее утро. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавец, проснись, открой замкнутый негом взоры, но встречи северной авроры звездой северной ебись. И черта помнишь, вьюга залилась, на мутном небе мгла носилась. Луна бледная, сквозь тучи мрачная желтела. И ты печально сидела, а нынче погляди в окно. Вы голубыми небесами, великолепными коврами, листа на солнце снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь ими зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена, веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать о лежанке, а знаешь, не велит ли в санке каблуку бурую за плеч. Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся бегу. Нетерпеливо коня навестим поля пустые, леса недавно столь пустые, и этот милый для меня.